Друзья, всем привет! Мы вчера получили 2 посылки. Что внутри, мы не знаем, но догадываемся, что это улей. Недавно с нами связался менеджер компании Бенинхаус. Он сказал, что наши подписчики хотят сделать нам подарок. Какой именно, у него информации тоже не было, потому что он звонил только узнать адрес. Поэтому что внутри, давайте посмотрим вместе. Открываем эту посылку? Давай. Почему мы, кстати, думаем, что это один улей? Кстати, в прошлый раз мы не называли компанию, которая нам улей присылала. Там был один ящик. Сейчас скажут, что мы рекламируем. Надо уравнять и сказать, что прошлую посылку нам прислала компания Лысонь. Вот так. 1-1. Так. Опля. Крышка. Опа. Крышка. Кстати, Бенинхаус — это улье ППУ. В прошлый раз у нас был ППС, это ППУ. Ну да, легкая. Сравнивать или нет, не знаю. Говорить. Ну говори. Как есть. В общем, от прошлого улья в чем отличие сразу? Ну, здесь вот тоже вот эти вот заглушечки для вентиляции. Сейчас я ее... Вот. И вот здесь, когда заглушку убираешь, там видно железную сетку, да? А в том улье не было. Мы периодически смотрим других блогеров, учимся, смотрим, что у кого. И вот была такая, ну, заметка, что вот именно у этих ульев вот здесь вот такие вот дюпеля. В эти дюпеля вставляются саморезы, закручиваются, и потом, чтобы крышка не улетала от ветра, так как она легкая, чем-то там резиночкой или какими-то пружинками соединены эти дюпеля, чтобы все держалось намертво. Так, крышка. Дальше тут тоже всякая приблуда. Оп-оп-оп. Кормушечки. В общем, в комплекте у нас 2 вида кормушек. Кормушка как рамка, которая ставится внутри улья. И кормушка вот такая вот на 2 литра. 2,5 литра. 2,4 литра. Не знаю, ее как используют. Тоже под крышку, наверное. На потолочную. На потолочную, наверное, ее ложат, и пчелки берут корм. Дальше. Потолочина. Потолочная с 7 вот такими вот отверстиями, с решеточкой уже, которая не снимается. Решеточка здесь стационарная. Заглушки для вот этих вот отверстий. Заградитель литковый. Мы не будем все разбирать, потому что здесь все рассыпется сразу, потом куда-то надо будет девать. У нас некуда это все складывать, поэтому пускай будет так, как есть. Вот этого у нас не было. Мы видим это впервые. Это донный пыльцесборник. Устанавливается на дно. Тут есть свой литок, через который пчелы как бы залетают. И вот через вот эти вот отверстия, секции, они пробираются и теряют пыльцу. Саморезики маленькие. Здесь очень много слоев скотча, поэтому все затягивается надолго. Вот такая вот решеточка.
литковый заградитель на пыльцесборник. В комплекте еще 2 литковых заградителя, вот такой вот маленький и большой. Так, далее идем. Так, сам корпус. Ручки тоже очень удобные. С 4 сторон вот эти ручки. Можно взять и так, и так. Литок. Вот такой вот литочек. Кстати, корпус скольки рамочный, как думаешь? 10? 12? Интересно. 12-рамочный получается. Вот такой вот корпус 12-рамочный. Имеется литок. Обвязка пластиковая. Не знаю, с чем сравнить этот материал. Это и не пена, и не пластик. Что-то среднее такое. Так, далее. Магазин. Магазин тоже имеет литок свой. Вот этот. Так. Один магазин. Дно. Ну все, хоть дурачится. Сетчатое дно с выдвижным поддоном. Оп. Тоже достаточно легкая. Тут обвязка, кстати, пошире. Или сам этот стенки толще, да? Можно было литковый заградитель ставить. Сейчас вставим. Сейчас тут еще какая-то штучка. Что это? Ну-ка, дай-ка посмотрим, есть ли здесь такое чудо. Чудо-юдо. Давайте, наверное, посмотрим, что как должно быть в сборе. А нет. Все-таки так. Корпус. Да. Потолочина и крышка. И крышка, по-моему, вот так вот. Вот. Вот такой вот улей, не крашеный. Думаю, что красить можно будет и нужно будет самим. Этот вот заградитель. Заградитель литковый. И еще у нас осталась неопознанная деталь. Думали, для чего же она. Так ничего и не придумали. Так, посмотрим, что это и для чего. Как фиксируется крышечка. То есть надо сюда саморезы и вот такая вот, не знаю, пружинка это или как это назвать. В общем, ну вот, которая не даст крышке улететь. Так, а еще какие-то трубочки для коктейлей. Не знаю, что это такое. Вот такая вот у нас первая посылка. Ее комплектация: высокое сетчатое дно. Оно называется еще гигиеническим, то есть противоворотозная. Там сетка, на которой падает клещ, и поддон сзади вынимается, и можно вытряхнуть это все. Пыльцесборник донный, корпус, магазин, потолочина, кормушка,
как она называется, крыша. Маленький заградитель литковый. По предположению, возможно, это вот на пыльцесборник, по нашему предположению. Дальше вот эти вот для вентиляции заглушки, или может быть это для литков заглушки, не знаем точно. Наверное, для литков, да? Противороевые, как они бывают. Или нет? Нет, просто заглушки. Так, вот эти вот заглушки для потолочной вот этой вот. Неопознанные нами трубочки. Предположительно, они идут вот в пыльцесборник вот этот вот. Но для чего? Что это такое? Померь их еще раз. Вообще не понимаю. Что это? Вот. А еще у нас еще одна посылка. Сейчас мы ее тоже откроем, посмотрим, что это такое. Вот такие вот штучки, наверное, нужны для кочевки. Когда улей вот такими стропами стягивают, чтобы он оставим. Та-да! Знаешь, что там? Погадай. Нет. Это еще один улей. Ну, так думаю, шестирамочник. Вот такая крыша. Тоже с вентиляцией. Маленькая такая крыша. Сейчас я покажу. Это корпус. Оп. И интересное самое, я об этом думала с прошлого года, что мне надо это, но не в таком исполнении. В общем, вот такие полурамочки для секционного меда. Я, конечно, не о таких думала. Есть такие деревянные квадратные, которые вставляются в деревянную полурамку, а тут уже вот такая вот полурамка, то есть тут вырезы вот эти вот, чтобы вощину вставить сюда. То есть это многоразовая рамка. Такая вот полурамка для секционного меда. Здесь их 6 штук. Кстати, это не просто... Так, давайте выложим вот эти полурамки. Вот этот вот шестирамочник продуман именно для отводков или как нуклеус. То есть у него вот здесь вот сделана перегородка, которая может убираться, может вставляться. Можно делать отводочки теперь. Круто. Дальше. Так. Потолочина. Тоже с вот этими вот вентиляционными, или какие они отверстия, как называются, не знаю. Сейчас, подожди. Не хочется быть дурой. Поэтому я прочитаю, как это правильно называется. Коля, хватит это снимать. Ты будешь вставлять это, блин. Ну да. Я не дура, я все правильно сказала. Вот такая вот такой подкрышник с 4 вентиляционными отверстиями. Так, и еще один корпус. Тоже 6 полурамок для секционного меда. И тоже здесь перегородочка. Так. Поставим вот сюда. Опа. И дно. Тоже сетчатое дно. Как все продумано, смотрите-ка. Сделано вообще супер.
Сейчас расскажу. Во-первых, здесь сделано 2 прилетных доски спереди и сзади. Допустим, ставится сюда корпус с разделительной решеткой посередине. С этого литка заходят пчелы в одну половину. Сзади сделан литок для другой половины. То есть для второго отводка или второго, ну, для второй семьи. Находясь, то есть они в одном заново. Поддон тут есть? Есть поддон. Подвижный. Даже по направлению литки находятся в разных местах. И то есть вот эти 2 отводка не будут путаться, залетать друг к другу. Вот. Продумано все очень-очень-очень хорошо. Ну ладно, давайте соберем тоже, посмотрим, как это будет выглядеть. В общем, давайте посмотрим, как это будет выглядеть. Вот такое дно. На дно идет корпус. Немножко фанеру тут надо будет выправить. Давай сверху посмотрим. По 3 рамочки можно сделать отводочки. У одного отводка будет вот литок. У второго отводка литок с этой стороны. И по сути они не будут контактировать. Но будут греть друг другу за счет того, что они находятся в одном корпусе. Когда малое количество пчелы, они плохо обогреваются, им не хватает пчел. А здесь будет количество пчелы достаточно большое, но при этом они не будут друг с другом контактировать, но будут друг другу помогать. Получается так. Вот. Дальше у нас пойдет еще один корпус, тоже с такой же разделительной, посередине разделенным вот этой перегородкой. Вот эти, кстати, полурамки пойдут у нас, скорее всего, вот в этот улей. Дальше у нас подкрышник с вентиляционными решетками. Заглушки имеются на этот улей. И вот такая вот крышка. Вот. Кого ты ведущего взяла? Вообще капец, конечно. Не мог, что ли, найти кого-нибудь покрасноречивей? И так. Круто. Сейчас. Итак, получается, нам подарили целых 2 улья. А мы думали, что это будет один. Один улей, в общем, 12-рамочный, Дадан, на высоком сетчатом дне с поддоном, который высовывается. Донный пыльцесборник, корпус, магазин, целый магазин рамочек для секционного меда. Рамочки многоразовые, то есть ими можно пользоваться всю жизнь и делать вот эти вот секции меда. Еще много всяких пчеловодческих аксессуаров. Второй улей 6-рамочный рассчитан на 2 отводка. Тоже на высоком сетчатом дне, который разделен пополам, рассчитан на 2 отводка. Имеет 2 литка в противоположном направлении расположенных. 2 корпуса с перегородками. Подкрышник и крыша. За кого за это благодарить, мы не знаем. Такая запутанная история.
Ну, в общем, всех причастных благодарим. Огромное спасибо. Очень неожиданно, приятно, но немножко... Говорить это нет, что ли? Немножко неудобно. Такие дорогие подарки. Ну, давай это... Спасибо всем причастным к этому подарку. Будем стараться, будем практиковаться. Надеюсь, наши пчелы оценят это. Мы уже оценили. Осталось только дело за нашими пчелками. Все. Всем спасибо. Пока. Письмо не пила, как вы хотели. Жалко, что я не записываю звук.